я не вижу. Часы. Так. Вот. Так, его повесить. Что его оставить? Доброй ночи, господа зрители. Флоки, привет. Добралась я до Ла-Чидоса. Сейчас достала побольше фонарик, чтобы хоть что-то получше видеть, так сказать, вас и себя. Сейчас быстренько распакуем рюкзак, покажу пока мельком, потом уже, может быть, в деталях, когда уже погреюсь, отогреюсь. Сначала мельком. Ну, вот с таким фонариком я шла. Налобный, на шею, ну, в общем, надевается. Вот. Сейчас зажгла что-то поудобнее, чтобы этот еще был в запасе. Так, время. Показываю время. Сейчас, господи, 5 декабря, час 08. Ну, где-то минут 15 я пока здесь. Буду здесь до утра. Видно было? Не могу, не пойму. Сейчас на всякий случай перестрахуюсь. Где-то, ну, 10 часов. Ночь буду здесь ночевать, проводить вместе с вами. Сейчас покажу, что с собой взяла. Ну, взяла не очень много, но под конец очень было тяжело все равно нести. Хотя казалось, что... Так. Ну, косметичка, там зеркальце, пудра, на всякий случай гигиеничка, чтобы... Это девочки. Это девочки. Сейчас неудобно мне кто-то складывать. Так, водичка обычная. Ой, сейчас. Так, надо вернуться вначале. На перекус у меня не очень всего много. Такие мясные чипсинки. Вообще они легкие, невесомые. Ну и белок, это белок. И вот такие колбаски. Копченые, сырокопченые. Ну, не знаю, вряд ли у меня прям разыграется аппетит, но чтобы было. Потому что, конечно, страшно на стрессе. Так, немножко мне в глаз светит. Ну ладно. Что еще нащупать? Водичка гранат. Ну, минералочка с гранатиком. Так. И здесь положила на землю, конечно же. Здесь небольшой. Но я надеюсь, мне достаточно жидкости. Термос с чаем. Надеюсь, горячим, потому что сам термос почему-то холодный. Может, я его неправильно закрыла, если бы я еще... Ну, в общем, там должен быть горячий чай. Очень хочется на это надеяться. Обычно черный чаечек. Что-то еще. И повербанк. Если будет, наверное, будет разряжаться телефон. Повербанк. Сейчас. Так, повербанк. Что еще? Я уже сама не помню. Ну, это типа бумажки, мало ли какие мысли умные. Чтобы не скучно было. Потому что тут интернета нету, ни радио, никаких развлечений. Очешник, потому что я человек с минусовым зрением. Чтобы там глаза на ветках не оставить. Когда пойду за дровами. Хотя бы палок бы наломать. Ну, влажные салфеточки, если вдруг протереть ручки. Ну, это вместо сухих салфеток туалетная бумажка. Ну и плюс мало ли чего. Медвежья болезнь — это тоже не шутки. Я еще не знаю, как что будет. Так, что-то еще. Небольшой набор аптечки. Попозже покажу поподробнее, что мне взбрело взять с собой на всякий случай из лекарств. Вдруг захочется оздоровиться. Но аптечка нужна всегда. Бывает, не дай бог, всякое. Так, что это? Запасные батареечки для фонарика, который нас сейчас с вами освещает. Ну, на всякий случай, тоже, как говорится, лучше перестраховываться. Самый интересный агрегат, еще даже не распечатанный. Пила, который я буду, ну, что-то там пытаться напилить для костра. Потому что так мы замерзнем. Так, пила. Пока не пила.
Что это? А, таблеточки на всякий случай, если прям совсем будет мне тяжко. Для розжига посоветовали. Былые походники. Спиртовые таблеточки. Так, ну полотенчик на всякий случай, не знаю, зачем мне полотенчик. Ну, так захотелось. Так, запасная шапка, потому что если в этой будет неудобно и вдруг будет жарко около костра, одеть что-нибудь поскромней, потому что это, конечно, я ничего не вижу по бокам, и такое, оно приглушает звук. Взяла на всякий случай. И, ну, собственно говоря, еще один небольшой фонаричек, так, чтобы вам в глаза ему не посветить. Вот, он велосипедный, на самом деле, надевается на руль, но лишним тоже не будет. Что хорошо, он без батарейки заряжается через USB. Ну, такой тускленький, но за неимением электричества все сойдет. Так, не уронить, не потерять. Ну и на дне у меня тут находится одеялка. О, господи, одеялка. Ну, я уже не буду доставать. Такое тоненькое, синдипоновое, старенькое одеялко. Не знаю, зачем, может укрыться. Вряд ли я усну. И где тут спать? Ну, в общем, на всякий случай, пусть будет. Оно легонькое. Здесь у меня, как его, перцовый баллончик, но, надеюсь, это уже так, перестраховаться, так сказать. Пакетик для мусора, чтобы за собой не оставлять мусор. Природу надо беречь, не забываем. Еще где-то тут были, еще карманы. А, ну здесь в кармашке у меня зажигалка, спичка, коробок, так сказать. Сейчас мне так все мешает, эта мотня. Очень неудобно, но пока раздеваться не стоит, потому что холодно. Лучше не рисковать. Так, спички. Полный коробочек, потому что я с ними очень тоже умею плохо дружить. Ну и зажигалка, которая не горит, что и предсказуемо. Ну, в общем, она замерзла. Но спички есть. Будем учиться с ними ими пользоваться. Я не очень это умею. Так, и что еще здесь в кармашке есть? Ну, карандашик, чтобы писать, если вдруг какие умные мысли, потому что ручка на морозе замерзнет, естественно. Хоть в этом-то я соображаю. И ножичек. Ножичек Джона. Ну, он у меня уже давно лежит в сумке. Вот я его и с собой, господи, не порезаться бы уже, не успев начать. Ножичек такой. Я в них не очень шарю, поэтому, ну, просто взяла из сумки вместе с перцовым баллончиком. Понадобится ли он мне? Надеюсь, что нет. Так что вот так вот. Фух, так, все вроде бы показала. Вещей не так много, но и, как говорится, перед смертью не надышишься. Все, господа, сейчас будем скоро готовить. Достаточно надо поторопиться. И как их? Хворост, я не буду говорить громкое слово, дрова. Хворост для костра, что-то типа такое, чтобы разжечь какой-то очаг тепла до следующего включения. Господа, еще раз доброй ночи. Сейчас будем пытаться почистить площадку для костра. Она здесь есть, но ее уже замело раз 5. Так что будем что-то пытаться сделать. Шапку переодела на полегче, потому что в той неудобно, ничего не видно. Пока не холодно, я думаю, будет мне. Потом утеплюсь. Так, сейчас, главное не растеряться. А я уже растерялась. Так, вот эти палки давайте переложим сначала. Как-нибудь с кем-нибудь, да? Что-то типа такого. Ой, я вижу месяц. И там что-то шуршало вдали. Надеюсь, поэтому не показалось. Так. Понятия не имею, что делать. Пока не очень. А почему нельзя рядом сделать площадку? Зачем перекладывать палки, если можно их не перекладывать? О, боже. Ну, предположим. Я попытаюсь что-то понять. Неудобно в одежде наклоняться, ну как-то неказисто. Ага. Что значит, интересно? Не понимаю. Интересно, оно должно быть большим,
Помогите мне ментально, ребят. Какое место? Метр на метр, километр на полтора. Какое кострище будем пытаться оформить. Глаза на морозе слезятся, прям стою, рыдаю. Ну пусть будет так, что ли. А там будем смотреть по ходу дела сейчас. Пока, думаю, уже неплохо. Без перчаток холодно, в перчатках соскальзывает лопата. Какая золотая середина есть. Так, ну я пока нафантазировала так. Дальше будем посмотреть. Сейчас скоро пойдем отпишусь за сучками всяким таким. Так, зрители, я наломала, пока что ничего не пилила, пока наломала сухеньких еловых веточек. Достала сухую спиртовую таблеточку или как, ну да, так, спички, потому что зажигалка замерзла или какая-то была. Вот, сейчас попробуем хоть немножко разжечь пока что хотя бы еловые веточки. Я, правда, фиг знает, как это делается. Да еще и спички, блин. Ну, надеюсь, что-то да получится. Если ничего не получится, я не знаю, что делать будем. Ну, продолжать пытаться. Очевидно. Ну, таблетка сама не горит, спичка тлеет. А что мы ждали? Фейерверк? Я не знаю даже, что надо же было ждать. Чего я от себя ожидала? Это понятно, что ничего. Так, ну пожалуйста, давай. Как говорится, во славу Божью. Будут еще глаза слезятся на морозе. Интересно, и долго надо вот как сидеть, ждать, чтобы это было похоже на что-то. Блин, что в сапогах неудобно. Они не гнутся, эти сапоги, как у них. Ну, пока что-то горит, но не сказать, что прям шикарно. Я-то ожидала прям фейерверк. Или лучше не трогать, палка холодная. Мокрая. Что-то потрескивает. Это, наверное, хороший знак. Пока, наверное, вот у меня дилемма: накрывать или ждать еще, не трогать, а то затухнет, или накрыть уже елочками, веточками, или рано, или она сейчас прогорит и я в пятиросток таблетку перерасходую. Сейчас попробуем, давайте им вот так вот сделать такой. Блин, оно все мокрое, да, зимой это та еще затея учиться этому, это надо летом тренироваться. Не знаю, правильно я что-то делаю. И вообще, или я что-то странно делаю. Так, не дыми на меня, я тебя боюсь, у меня и так глаза слезятся. Давайте какие-нибудь палочки. Сейчас спички, коробок не потерять бы. Сниму. Давай уже греться охота. И все-таки не так страшно будет. Вроде разгорается. Будем посмотреть. Если все потухнет, придется еще раз пробовать, потому что, а что еще, какой вариант? У меня даже в кармане сыро. Спички надо класть куда-то, не в карман.
Ну, вроде бы, господа, не знаю, вот, конечно, все это, возможно, затухнет. Но пока что чадит, дымит по чуть-чуть. Будем надеяться. Чуть попозже выйду опять на связь. Посмотрю, что и как. Пока я не в восторге. Еще раз доброй ночи, зрители. Поломала такие тоненькие еловые веточки, да, уже говорила. И положила, здесь были поленца от предыдущего костра, более-менее такие, пока что их. Таблетки спиртовые меня вообще не впечатлили, не умею я ими пользоваться, видимо. 2 штуки и все бесполезно. Ну, как бы. В общем, я ожидал вау-эффекта. Пока вот разгорается, но надеюсь, что будет лучше. Пока ни тепла, ни света толком вот я не чувствую. И у меня все-таки энтузиазм уже потихонечку спадает. Вот только начала это говорить, и вот вроде огоньки какие-то проявились. До следующего включения, надеюсь, здесь будет весело и светло. И тепло, очень холодно. Ну, в общем, вот сижу, греюсь у костра, более-менее разгорелось, и стало хоть какое-то тепло. Не могу сказать, что прям сильно светло, но тепло, по крайней мере. Настроение мое немножко повеселело. Пока спасаюсь старыми залежами палок. Ничего еще не... Ну, мне кажется, конечно, это до утра, до рассвета, до светового не хватит. Но пока... Вот, сейчас просто согреваюсь, очень замерзла. Так, время, господи, 02:23. Вот так вот. Ну, буду периодически вам сообщать, что как. Сейчас отогреюсь, хоть какие-то, может, мысли появятся, о чем поговорить.
общем так, уважаемые зрители, проснулась, ну как проснулась, встала, потому что невозможно было, в 8 утра, сейчас, понятия не имею, 8:45, господи, уже, ну да, 5 это, все так же 5 декабря. Так, по поводу дров, слава богу, здесь достаточно всяких, ну, не пришлось что-то прям, потому что, ну, еще и с этим справиться я, ну, не смогла бы. Вот. Потому что здесь много таких достаточно веточек, да, они тоненькие, они валяются тут кругом, но зато их легко ломать, где-то сейчас еще свеженько есть, посухее. С этим, как бы, здесь нету проблем по лесу. Сейчас я еще оглянусь, я просто в темноте не так все видела, чем сейчас. Уже рассвело и как бы другими глазами смотришь. По поводу ночевки, замерзла ужасно, ноги не чувствовала. Лежала калачиком на одном боку, старалась не шевелиться. От печки вообще никакого толку. Это, ну, это какой-то муляж просто. Вот. Костер затухал. Сейчас его пытаюсь разжечь снова, чтобы чуть-чуть погреться, потому что чай в маленьком термосе уже толку от него нету. Вода леденючая, нафиг она вообще нужна. Вот, из еды есть не хочется, но съела пару этих колбасок, нет, ничего не хочется, хочется уже скорее домой. Ну, в общем, печка не это, чего-то там бумажка, писать, вообще не до этого. Старалась лежать. Но единственное, что тишина. То ли это плюс, то ли это минус, не могу понять. Такая, ни ветка нигде не хрустнет. Один раз там где-то самолет пролетел, ну где-то на небе. И там какие-то собаки вдали лаяли пару раз. Все. В этом плане тихо. Глаза слезятся. Вот. То ли это душа плачет, то ли это от мороза. А так, ну, в общем, сейчас буду стараться, чтобы не затух костер. Ну, как сказать, он чуть-чуть у меня уже разгорается, чтобы он стал побольше, чтобы погреться. Ну, в общем, вот пока такие новости. Доброго времени суток, зрители. Ну, костер более-менее разжегся, не прям, конечно, высокий, но натаскала я вот этих длинных палочек. Умные люди научили, что когда прогорают, их просто подвигаешь, чтобы, ну, не пилить, остаток последних сил не тратить, можно их прям такими длинными. Их удобно, волоком притащил. Слава богу, что костер разгорелся, легче, чем вчера ночью. Вчера ночью я намучилась. Ну и, в принципе, сейчас уже посветлело. Даже птичек иногда слышно, уже как-то, ну, поприятнее находиться. У костра тепло, но как бы далеко я от него не ухожу. Никакая лачуга мне не помогает. Здесь оно как-то надежнее. Стульчик, да, я вчера рассказывала, что я с собой взяла, а про стульчик забыла. Он очень удобный, что он вот так складывается. Он треугольный, он, конечно, маленький, и вот на плечо вешается. И он ничего, ну, легенький. Вот, он уже, конечно, видавший виды, но в этот раз меня выручил. Потому что если бы мне еще пришлось беспокоиться, на чем сидеть повыше от земли, да, от снега, то совсем бы сил уже не осталось. Так что сижу, греюсь. Вот. Скоро ни о чем не хочется говорить, если честно. Хочется молчать, лицезреть на огонь и просто ждать. Ждать время. Хочется домой все, больше ни пить, ни есть, ничего, домой. Так что пока вот так вот. Забыла вам показать время. Сейчас 9:39, ну 9:40. Я уже поднакидываю чуть-чуть. 9:40. В смысле, минутка, каждая минутка имеет значение. Вот так вот. Теперь вроде все на данный момент. Доброе утро еще раз, зрители, в очередной раз. Собралась я домой. Что хочу сказать, все прошло тяжело. Глаз один до сих пор слезится, ничего не могу с этим поделать. Вот, ну, костра более-менее. По поводу лачидос, да, была ошибка пытаться с этой печечкой там переночевать. Лучше бы сидеть у костра,
что здесь, да, тепло, полегче. Ну, мерзнет спина, потому что ты сидишь в костру коленями, лицом. Но там вообще ужас был, кошмар. По поводу лишнего чай надо брать в хорошем термосе, не вот этот небольшой. Он становится теплым, и толку от него никакого. Если чтобы рассчитываешь на лимонад, вообще не знаю. То, что я показывала в начале, когда сюда дошла, бесполезная вещь, это ледяная жидкость, которая нафиг не нужна. Ну, ни зачем не нужна. Вот, из полезного сначала надо научиться пользоваться спиртовыми таблетками сухими, чтобы было хотя бы какое-то понимание действий, а так наобум получилось тоже все сложновато. С костром, я имею в виду, с разжиганием костра. Вот, в лачуге бесполезно пытаться переночевать. Ну, то есть, это... Я уже просто старалась не двигаться, потому что понимала, что костер уже потух. И еще раз мне его развести в темное время суток уже не хватит нервов. Поэтому просто лежала и мерзла, старалась не шевелиться. На одном боку просто вот максимально не двигаться. Может быть, можно было бегать по лесу. Вот. Но сейчас мне немножко повеселей, потому что светло, поют птички, хоть какая-то, понимаешь, что жизнь она есть. Надо к чему-то стремиться. По поводу эмоций у меня пока такое, заторможенное состояние, немножко такое, нету ни хороших, ни плохих эмоций, просто хочется скорее домой. Что еще? Аптечка не понадобилась, я хотела вам ее, думаю, ой, ночью будет долго, буду коротать, что-то там вам рассказывать, не хотелось вообще говорить, хотелось молча, быстрее, чтобы, грубо говоря, да, быстрее, чтобы проходило время. По поводу дров мне повезло, что здесь полно веток относительной, какой-то реальной толщины, которые легко ломаются, сухих, и на земле лежат, что не пришлось как-то прям добывать эти дрова с пилой, потому что, это еще и эту опцию я бы не выдержала точно. По поводу одежды, что на себя не надень, не одень. Если даже у меня надет, сапоги, в них эти чулочки вкладываются, или как гольфы называются, специальные для таких рабов вкладыши. Плюс у меня шерстяной носок толстый, очень толстый. И плюс ХБшный носок. Нифига, ноги, пока вот я лежала в лачуге, просто ледяные. Какие ноги, руки ледяные, потому что я даже пальчики собирала в кулак, снимала вот так вот, делала, чтобы было потеплее. Вот. На варежки были бы нужны, но у меня их в принципе нету. Я в этом плане человек экипировкой не подготовлен. Да и как бы, нет. Вот, по поводу дороги, по лесу тяжело. Сначала было все легко на лайте, и даже жарко. И в этой меховой шапке все прямо вспотело, все течет по лбу пот. Думаю, ой, да все будет. Ошибалась очень сильно. Во-первых, в этой шапке меховой ничего не видно, вокруг как-то некомфортно. Поэтому переодела хорошо, подумала, что надо взять полегче шапочку. По поводу рюкзака, нет, он не был тяжелым. Я старалась минимально взять чего-либо по поводу еды. На стрессе, я только вот открыла эти колбаски, еще тут осталось, где-то половина. Вот, чипсы я не открывала вовсе, совсем не до еды. Вот, пила водичку. Водичка, кстати, я ее укутывала в полотенчик, не замерзла. Примерзла только донышком к столу с утра. Что еще? В общем, спичками пользоваться я тоже плохо умею. Приходилось трудно, зажигалку взяла какую-то неудачную, которая сразу не стала работать, не то чтобы давала мне шанс. Что сказать, это увлекательный был аттракцион. Так еще никто не шутил, как ты, флакон. У меня больше нет слов. Не повторяйте, нет, оно того не надо. Это опасность, это возможный вред здоровью. Без подготовки оно не надо. Это мой вывод. Так что половину, наверное, я забыла рассказать, но что смогла, то рассказала. Все, пора, потому что я переживаю, что на морозе сядет камера, а я не смогу уже ничего сделать. Так что всем пока. Спасибо.
Время, да, забыла время. Сейчас, ну, минут через 15 я где-то пойду. Ой, сейчас не туда нажала. Конечно же, кто-то меня... Телефоном я не пользовалась, потому что здесь нет связи. И как бы от него пользы нет. Какие-то там на бумажке писать умные мысли, вообще не до этого. Это тоже была глупость полнейшая. Сейчас пытаюсь. Телефон тоже немножко подзамерз. Время. Блин, да что ж такое? Вот, 10:29, ну 10:30. Давайте минутку мне накинем. 10:30 утра, 25. У меня уже 25. 5 декабря. Так что все. Я минут через 10-15 до дома. Хочу домой. Ой, Господи. Ну, а так, что еще сказать? Всем пока.